администрация нам не дала разрешения на проведение мероприятия возле парка, ой, в парке Шевченко, возле памятника Тараса Сергеевича Шевченко. Также мы просили разрешение у администрации на проведение мероприятия возле памятника Петру Григоренко, возле памятника Богдана Хмельницкого. Власть также ответила отказом на наше уведомление. Предложила, было предложено только одно место, гайд-зона в парке Юрия Гагарина возле трех раций. Конечно, место очень странное для данного собрания. Мы все-таки решили проводить мероприятие и не идти на конфликт с администрацией города, так как пусть лучше будет небольшое мероприятие, но оно пройдет. Италийцы Данте, англицы мают Шекспира, россияне мают Пушкина, а мы, украинцы, с вами Тарасах Тараса Григорьевича Шевченко. Как вам удобно. У нас и все по украинские, на всех языках. Стоят палаты. Перед крашеным окном, в шелках, в темно-голубом, сам Бог витает над селом. Потому что все не боролись за свободу, но Манзель Медихан в последнем своем стихотворении сказал... Я поклялся. Чтобы мы вспомнили поэзию, чтобы каждый прочитал стихотворение. Самые эти идеалы я впевнен. Сейчас я бы хотел прочитать рядки, которые были написаны директором Грошина-Шевченко. Как из Днепра веселочка будет. Да, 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 да. Ну, я то, что вспомнил Давайте не, не, Давай, не Давай, будемо. Я була там возле пам'ятника Шевченка, а сьогодні його день народження. Я прийшла спеціально почути хоч українське одне слово. І хоч би от кого ні будь мені почути, хоч чи нас скоро звільнять із окупації. Я так за Україною жалію, жию. Я його так люблю. І хотілося вмерти України. Я не хочу, не навізуючих окупантів. Я, не хочу, я тільки одного хочу, хоч би швидше дождатися мені. Одного прошу сина, щоб він мене скоріше забрав. Щоб... Українська символіка для чомусь. Это, это разные ленточки. Я купил их в обычном магазине для, Ну, там нитки разные продаются. Это желтые, синие, это не запрещено. Я думаю, я это вас скажу, на, с... на Скажите, а на каком, каком основании, основании вы сдерживаете человека? Я, я не задерживаю, я приглашаю человека, пойдете. Он... К нам. Но человек же может отказаться, правда? Может, а отказ... Вы задерживаете не его? Не а что полиции... а Какой цели? Мы, мы что здесь? Что здесь что Что здесь что так... что, что понятно, А вы скажите а мне, пожалуйста, И верните, мне, верните вот мне пожалуйста. Нет. Верните вот мне. Пожалуйста. Дорожный районный отдел для дачи пояснений о том, что люди развернули украинскую символику, сим, с, с надписью А украинская символика это что-то запрещенное законами России? Нет, там на, было надписи, которые, насколько я понимаю, противоречат закону о сепаратизме. Меня меня просят дать письменное объяснение, а почему такое произошло? <звы> ну, не знаю. I okay.